Ну, игра, сами понимаете, команды задачу эту выполнили, которая стояла, в принципе, за эти 10 туров, чтобы остаться в премьер-лиге. Конечно, жалко, хотелось бы выиграть, но попали в такую ситуацию, неприятную, бывает такое. Ну, я вот сейчас говорил ребятам в раздевалке, что почему не играть второй тайм, первый тайм, как второй тайм не играть, почему? Вот причины, будем разбираться, будем искать, почему? или боязнь, или это за результат, или что. Ну, играйте в футбол. Ну, вышли с честью. Конечно, хотелось бы выиграть. Ну, команда Заря неплохая, она доказала, когда она и дома сыграла в ничью с Динамо, поэтому неплохая, хорошая команда. Поэтому работай. Ну, не початый край, ребята, не початый край. Я он сказал им, ребятам, что. Поэтому, думаю, что... Здесь надо проанализировать все и с новыми силами и засучив рукава. Пахать, пахать, еще раз пахать. Вы цените урора сегодня и взагали? Ну, знаете, ну, он, в принципе, квартирный хороший футболист. Но он пропустил немножко много, понимаете. Так мы узнаем, его его, как футболиста квалифицированного. Поэтому он еще не в той кондиции пропустил много игр, поэтому... А, ну, тоже неплохо. Ну, вот я ж, он же в аренде, надо посмотреть. Вы понимаете, в чем здесь моя была? Мне надо было просмотреть его, чтобы что с ним делать дальше. Поняли? Вот это надо. Нюансы, да, есть нюансы. Ой, разговариваем. Процесс идет, но посмотрим. Тяжкие. Так, а будете просить Ничего пока я не могу сказать, потому что есть сомнения. Так. Ну, по Шелеху там вопрос ну, принадлежит Днепру, но там вопрос вроде закрыт, что будет еще у нас, на год вроде будет у нас. Шарпар, Ну, Шарпер тоже будет разговор вести, сейчас тоже будем... Садіться, потому что там сумма большая. Если его, меня, та що там сума велика. Якщо викупати його, не не від мене, не від мене залежить. Не від мене. Тобто, якщо я продумую та інформація, що Волин же відписала Володиму Понасенкову Такого ще немає. Нету, нету такої інформації. Скажіть же, може, лавки вам треба поміняти, бо жодного матчу вдома не виграли. Ну, нічого, виграємо в наступному сезоні. Ми стали на на наступний сезон. Але лавки не від мене. Але здевал Тоже не будем. Вы не забабоны. Так, надо играть в футбол. Это все можно придумать разные забабоны, правильно вы сказали. Можно придумать, это вообще нам не жить, наверное. Если мы будем... Будет, ну, пока я не скажу, но будет. Конечно, будем выставлять. И покупки будут. Притом должны быть хорошие покупки. Можно сегодня призвучие назвать. Можно сегодня кисть. Хотя бы. Нет. Нельзя заранее. Заранее ничего нельзя говорить. Это игроки украинские. Ну, украинский, подумайте, сейчас украинский кон... Сейчас, кстати, это проблема. Проблема украинская. Хорошего украинского футболиста это проблема сейчас. Ну, работаем в этом направлении, есть там варианты некоторые. И украинцы, и, и легионеры, именно с Европы работаем, поэтому... Да, он за дубль уже играл, да. Ну там годованный. Будем привлекать годованного пока Посмотрим еще щедрый, ну еще рано щедрый. Годованный такой, который сейчас более-менее, который будем привлекать и поедет с нами на сбор. Мы, мы собираемся 3, -го, -3 -го числа, 4-5 медосмотр, медобследование. потом 10 уезжаем. Будем здесь тренироваться, 10 уезжаем в Словению. Да, славение на сбор. Если вот, вы фамилии не говорите, то какие позиции хотя бы. Все позиции. Да? <смех> <смех> и вратаря надо, ищем! И вратаря Юрий Панки, надо. Юрий, а? Юрий вылетел. <laughs> По контракте. Там запросят такие суммы, наверное, знаете как. Они сейчас же просят большие суммы. поэтому Работаем во всех направлениях. И во всех позициях. нет, я серьезно. Я не то, что шутка, я сказал, что в каждой позиции будет. Ну, И в защите, полузащита. Крайние полузащиты. защитники у нас есть. Крайние защитники? Центральные. А, центральные, да, есть. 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 Но хотелось бы еще хорошего такого, Еще хорошего такого, знаете, как, чтобы... типа пике, там что-нибудь такое. А Шикова продавать в Динамо Киев не будет? Нет. У него контракт, что у него нет. Не, не, не. Поэтому работы будут не початый край. Я сказал сейчас ребятам, готовьтесь. Готовьтесь. Да. Готовьтесь. Потому что без труда ничего не будет. Анатолий, и без мысли. Я вижу, уже на закинчение Волынские выливальники желают подпочить. Спасибо. И с новыми силами, чтобы бело-червоне достойно представляли нашу Волынь в премьере. Спасибо. Так, так же, счастья, Спасибо также, да, и также вам пожелать тоже, чтобы... Не расстраивались, я думаю, что в следующем сезоне будет, потому что это такой сезон, знаете, 10 игр, этих, которые были, ну, перестроить тяжело, понимаете, потихоньку, потихоньку надо перестроить, не сразу это все. Ну, игры были хорошие некоторые, игры были плохие, ну, это естественно. Это... Ну, самое главное, я так думаю, что мы идем в правильном направлении. Спасибо вам. До свидания.